Всем привет! Вы меня так узнаете? А если я вам покажу вот так? Опа! Как вам мой новый такой имидж? Меня, короче, что-то укусило. Даже не знаю, что. Но не болит, не чешется. Но чувствуется, что от меня сегодня в часа 3 укусила. Сейчас часов 7. За 4 часа сильно опухло, аж глаза изменились. Ну, пока вроде бы вижу еще ничего. Идем найдем моего Игоря. Где он? Игорь, привет. Привет. Твое предложение в силе? В силе, в силе. В силе? Мое слово есть закон. Ладно. А закон есть мое слово. То значит, меня Игорь пригласил куда-то. Куда ты меня пригласил? А куда ты хочешь? С тобой хоть на край света. Ну поехали. Все, едем. Что, едем? Покатаемся вот на вот таком вот мотоцикле. Это не мотоцикл, это мопед. Хоть на улице плюс 30. Надо немножко кофточку одеть. И обязательно шлем. Слушай, а можно тебе положить? Ого. Все, Филипп, давай увидимся на катании. Ну мы поехали, как 23 года назад.
короче, тут можно... Люди купаются. Там через тропинки проходишь, там пляж. В речке. А мы дальше поедем. Я говорю, разучилась я ездить с ним на мотоцикле. А он мне говорит, ложись, когда я повертаю. Повторяй за мной. Куда едем? Я говорю, забыла все. Going back home? Ну, поехали. Припарковал. В рядок у всех все стоит. А мамины все машины на улице. Правильно. Расскажи нам за свой Мопед? мопед. Мопедом мы его называем. Компания Honda. И у нас маленький, 500 кубиків, 2 циліндри. Окей, давай мой телефон. Наскільки грошей хватило? Да, мы его почти бесплатно купили. Покатаємося, потім дітям дам, пацанам його. Или продам їм, щоб так чесно було. Знаете, мы вот с Игорем идем на улицу, там светлее. Мы с Игорем, когда познакомились, дружили, он всегда, ну, у меня это лицо. А может, пойдем наоборот, где темно, чтобы не такая страшная была. Ну, он всегда, короче, ездил на мотоциклах.
У нас всегда были мотоциклы. Но вот как в Канаду переехали, у него были мотоциклы, но я не каталась. Не ездила, короче, с ним. А сегодня мне он уже предложение сделал. Поехали, говорит. Я говорю, ну поехали. А так ничего, хорошо. Мотоцикл работает классно. Водитель у меня Съездили в наш город, который возле нас тут находится. Город старый. Ну, люди постоянно меняются. Какие-то бизнеса закрывают, какие-то открывают. Ну, продуктовый, строительный, все, короче, здесь есть. Больница есть, полиция есть. Аптека. Раз-два. Магазины тоже есть такие с одеждой и совсем ширпотреб, короче, все там на куче есть. Вот такое вот вам видео. Сегодня у нас июнь, 29 июня, 26 год. Хорошо. Пойду лечиться или отдыхать. С вами была Настя и Игорь. До новых встреч. Всем пока.